Почему, скажем, тем женщинам, которые зараз ситуации, как Таня, до разлучения? Партнерские отношения достаточно сложная тема такая. Почему? Потому что я же я уже говорила и могу повториться о том, что ответственность в отношениях несут оба партнера. И когда приходит женщина и говорит о том, что да, у нее такие проблематика с мужем, и если эта проблематика касается о том, что вот так вот тиранят, это не одень, то не одень, это вот так не так накрасилась, эту юбку не одевай. И женщина начинает подстраиваться под мужчину. Это про потерю собственного я. Она теряет собственное я. И если, например, работать, то это повышает самооценку, вспомнить в том, что вообще про свое пространство. Потому что у нас вопросы границ, собственных личностных границ, личностного пространства, у нас вообще в культуре с этим очень сложно. Потому что нас не учили этому, и мы не научились. У нас было очень много «мы», для всех. А если ты говоришь нет, я хочу побыть для себя, или говоришь можно я сегодня погуду сам, а завтра мы можем побыть с тобой. Это не про потерю контакта, границы нет, потому что у нас воспринимается это как если ты сказал нет, значит пошел вон. Если ты мне сказал нет, значит ты мне отказал, ты меня не любишь. Нет, это про то, что я хочу, я сохраняю свою я, я сохраняю свое достоинство, а это про то, что я могу быть в контакте с тобой, позволять тебе сохранять свое достоинство, быть в своем пространстве. Я стою с тобой в контакте, но при этом я имею собственное мнение, собственное желание, собственные потребности. И я хочу это иметь. И очень часто женщины про это забывают. И, к сожалению, что происходит? Один эту юбку, я одела. а теперь она красится так, она накрасилась. В конечном итоге он попросит одеть ведро на голову, она оденет. Но ничего не изменится. Это просто, это уже попадает на то, что тебя начинают размазывать. А если ты потерял собственное достоинство, то если ты не любишь себя и не можешь сохранять свое достоинство, то что ты хочешь от партнера? Но вопрос в том, что это все решается конфликтными ситуациями. Когда я одену, я пойду, вот тебе на зло. Потому что э, у нас люди не разговаривают. И у нас очень много в голове интерпретаций, фантазий по поводу каких-то моментов. Вот ты на меня так посмотрел, это значит, там ты меня не любишь. То -то часто мы думаем, ты еще наш партнер, вкладывает в наши слова, в наши вчинки, так? Да, мы но никогда не спрашиваем, а что с тобой происходит, да? И мы не говорим о своих эмоциях, о том, что это мне грустно или страшно, или я злюсь. Но если я злюсь на тебя, на своего партнера, это не, это не потому, что я тебя не люблю. Мне может что-то не нравится, что ты делаешь, но я все равно стою с тобой в контакте. А этого нас тоже не научили. И потом возникает конфликт. А ты такой, а ты такая, а ты один это, я не одену. И потом вплоть до домашнего насилия, до рукоприкладства. Не терять, собственно, и я, хотя это, понимаете, сейчас я говорю и очень многие говорят, психолог может развести руками чужую беду. Я не разведу беду руками, но на самом-то деле нужно вспомнить о себе, о своих потребностях, о своих желаниях, о том, что ты женщина. То есть все-таки гармонии и отношения – это тандем двух особистостей, так? Когда влюбляется парень и девушка, у них есть стадия, где они сливаются где они видят, что ой, я, ты похож на меня, я на тебя, только ты можешь удовлетворить мои потребности, только я могу быть для тебя. И это стадия бабочек в животе, открытого сердца, и это круто. Но если люди застреют, ну, партнеры застреют в этой стадии, то это потом переходит в зависимые отношения. А именно, кто-то из партнеров теряет свое «я». Это может быть как и женщина, так и мужчина. Следующая стадия – это здоровая стадия, это оставаться в контакте, но вспомнить про собственное «я», и начать развиваться и идти своим путем. Потому что на самом деле мы живем в отношениях, мы любим друг друга, но у каждого из нас свой путь, и мы можем пройти общий путь вместе, не забывая про то, что у каждого из нас свой путь. Это про уважение пространства другого человека. А э, если эта стадия созави, ну вот этих отношений, слияния, она затянулась, то это получается созависимость. И тут и начинается. А куда ты пошла? А зачем ты пришла? На этой вот первой стадии, когда начинает один партнер уходить от другого, ну как бы не уходить, а за... вспоминать, что он есть, и у одного своя карьера, у другого своя карьера. Просто надо вспомнить о том, что не надо соперничать на этом этапе, потому что очень часто бывает, что девушка, например, идет вверх, а мужчина ее раз. иди сюда. Либо наоборот, мужчина начинает двигаться по карьере. Ага. В этих всех ситуациях нужно вспоминать о том, что чего, вообще встретились. Вы же любили друг друга. А любовь уходит, если какие-то идут интерпретации. А ты посмотрел на ту девушку, значит, все. Ну, мы все смотрим по сторонам. И ну, можно одеть маску сварщика и жить в ней. Тобто в нормальных отношениях это разумно – родить за своего партнера, сприймати его достижения як свои, так, а не конкурувати з ним. Безусловно, потому что Если вы живете в семье, да, и успех вашего партнера да – это и ваш успех. И если ты любишь человека, искренне любишь, то ты будешь радоваться за него и поддерживать его, когда ему плохо или когда он радуется. Потому что, к сожалению, иногда поддерживать, когда плохо, мы умеем. А иногда, когда человек радуется, потому что он достигает успеха, то как-то поддерживающих остается все меньше и меньше. Потому что чем больше мы становимся успешнее, тем больше мы сталкиваемся с критикой и оценкой других людей. Может быть, с завистью. Но я не буду говорить об этом, то есть у каждого свое. И в такие моменты очень хочется, чтобы с тобой искренне порадовались. Если это зрелые партнерские отношения, если есть любовь, то это будет. Мій чоловік постійно критикує, як я одягаюся, ніби дуже відверто. Але п'ять років тому, як ми познайомились, я ж одягалась так само. В результаті він обирає для мене речі, а я зовсім не відчуваю себе собою. Ірина 31, Харків. Діло в тому, що нужно учитувати то, що після романтичних зустрічей і зустріч, коли починають жити. Трохи змінюються. Тому що це про інше. Зустрічатися – це одно, а жити це зовсім інше. Коли жінка втрачає себе. И может быть где-то, да, там ребенок появился, все, потом вспоминает, и я хочу одеть короткую юбку. Это возвращение к тому, что, да, когда мы тогда познакомились, я тебя завоевывал, а сейчас, а сейчас ты можешь куда-то одеться, и все, это уже про контроль. И это не про ревность, потому что ревность – это чувство, которое состоит из разных эмоций. Да, мне может быть грустно, если ты будешь любить другую женщину, да, мне может быть больно. Да, и да, я ревную, потому что я себя чувствую ненужной. Это про ревность. А ходи туда, сиди здесь, делай это и делай то, это контроль. А если уже в отношениях присутствует тотальный контроль, то это не отношения, это не здоровые и незрелые отношения. Я могу предполагать, что здесь заняла такая позиция больше отцовская. Я буду покупать тебе вещи, я буду знать, и это про контроль. Но это взрослая женщина и зрелая женщина. И это опять-таки не про уважение пространства, это не про удовлетворение потребностей. И в этом случае это сложно. Я могу поласкать о том, что когда женщина начинает удовлетворять свои потребности, думать о себе и возвращаться к себе, вспоминая про собственное «я», да, и становясь более целостными и зрелыми, это может начать возмущать окружающих. Ну, в первую очередь тех, кто живет в семье. Потому что все очень хотят, чтобы ты изменилась или чтобы ты стало лучше. А когда ты начинаешь меняться, все начинают говорить, а что с тобой происходит? Потому что им было удобнее, когда ты была в этом состоянии. И здесь про то, что вспомнить про себя, про то, что она любит себя, что она женщина. Если она хочет носить короткие юбки, пусть она обсудит это со своим партнером. Вообще в чем причина? Что, за что он переживает? Если ему когда-то это нравилось, а что, а что происходит между нами сейчас? Дело же может быть и не в короткой юбке на самом то деле. Меч человек прискипывается до каждой дребницы. Чем далее, тем больше. Дошло до того, что не той формы котлеты леплю, выкидаю мою еду на сметник. Он меня уже не любить? Чем у него на самом деле такой паскудный характер? Мы вместе 11 лет. Виктория, 36 лет, Коломок. такие претензии, которые возникают, очень тяжело сказать, какого рода эти претензии опять-таки. Есть претензии и вопрос такой, любит он меня или нет, это можно спросить у него. Любишь ли ты меня до сих пор? Это, я на этот вопрос не отвечу. Вопрос в том, вообще-то опять-таки, что происходит? Да? И с моей точки зрения очень часто бывает, я это называю, застоявшаяся вода в отношениях. Когда хочется что-то поменять, а ни один из партнеров этого не делает и ждет друг от друга, перекладывая ответственность. А вот ты мне сделай это, а вот ты мне это, а ты вот так вот мне скажи, а ты мне цветы подари. И опять-таки вопрос в том, что они не разговаривают. И если женщина готова услышать да, ответ на вопрос, и она понимает, какие могут быть последствия, то есть это опять-таки выбор. Спросите у партнера, а что происходит? Я действительно невкусно готовлю, но тебе что -то раньше это нравилось? Может быть, что-то поменять? Может, там новый рецепт взять? Просто поговорить, потому что иногда за котлетами, косметикой и вот этими мелкими вещами лежит гораздо больше. Может быть, обида, я ж не знаю, что произошло за эти 11 лет и почему, как конечный результат, на сегодняшний день, на теперь, они не такие. Но об этом надо разговаривать. Мы 26 років, живем в цивильном шлюбі, 9 роки в діти. человек работает, а я дома господарка, бо он меня не пускает на работу. Уже два роки лаймос через це. Лена. А что Лена пробовала сделать, у меня вопрос, для того, чтобы устроиться на работу? Ну, то, что я слышу из вопроса, это пока что два года мы только лаемся. Я могу предполагать, что она, конечно, какие-то попытки предпринимала, но на самом деле, а хочет она работать? То есть, если отстаивать и защищать э, свои интересы, свое пространство, свои желания, при этом ничего не делая, это перерастает просто в конфликт. Плюс ко всему, то, что слышу я, если не два года у них идут, ну, идут конфликтные отношения, вообще семь лет совместной жизни это кризис, семи лет, это кризис партнерских отношений. Может быть, этот кризис они не смогли вместе прожить. И он просто затянулся. И опять-таки, вопрос в работе или не в работе, или это просто может быть манипуляция. Если ты не сделаешь так, я пойду работать в основном, когда женщины идут на работу? Ну, не в основном, а очень часто бывает. А, ты так? Все. Ты мне не даешь столько денег, я пришла на работу. Ты мне не уделяешь внимания, я пойду работать, я пойду работать. И вопрос задайте себе, вы хотите работать или нет? А если вы хотите работать, и вы достаточно взрослая девушка, можно устроить ребенка в садике из бабушки, девушки, не знаю, это уже как бы вопросы семьи. Но я знаю одно, что если человек что-то хочет добиться в этой жизни, он встает и делает это и не конфликтуя со своим партнером, а попытаясь это согласовать. Конечно, я, может, говорю очень красиво, я не знаю, бывают разные ситуации, партнер не хочет слышать, но я могу повториться, это первые два вопроса, которые были. Наша проблема в том, что мы не говорим. Мы не говорим в первую очередь не о своих догадках, а не говорим о своих ощущениях, о своих чувствах, о том, что с нами происходит. Мы не говорим вот отсюда, мы говорим вот отсюда, с надумками и еще с какими-то интерпретациями подружек, друзей, а он у тебя такой, он у тебя такая. Поговорите отсюда. Запитайте себе, чи буде вам цікавий цей чоловік, якщо стане лагідним та поступливим? Якщо ні, то це дійсно ваша людина. Але пам'ятайте, що від контролю і претензій до агресії один крок. Будьте обережні. А ми чекаємо на ваші питання та історії за милом, що ви бачите зараз на екрані. Життя ще простіше відключаємося.